Здесь в одном месте собрались люди с разных точек нашей страны. Среди них есть историк, экономист, биолог, химик. Они знакомятся с заповедной системой, территориями и стараются чем-то помочь. В данном случае мы работаем сейчас здесь, в Каменном лесу. Мы создаем различные инфраструктурные объекты на этой территории, расчищаем тропы, придумываем макеты для аншлагов, информационных стендов, разрабатываем медиаконтент, общаемся с туристами, изучаем общественное мнение для того, чтобы понять, что мы можем сделать на этой территории, чтобы здесь стало лучше для тех, кто здесь живет, чтобы здесь стало лучше природе, чтобы здесь стало лучше тем, кто здесь работает.